И тогда она сказала, иди только туда и обратно. Иди в тот колодец. Потому что она знала, что Кришна той дорога не была. Дело было вечером, когда Кришна пас коров. И в этот момент он возвращался обратно. И говорится, что когда Кришна возвращается обратно, то поскольку в не пыль, там стоят клубы пыли, и эта пыль она такого синеватого, синеватая такая тема. И на самом деле э, во Вриндаване у Солнца большие проблемы. То есть вот Солнце светит, и оно испытывает огромные трудности, потому что одна группа преданных во главе с Матхуманхумой, они говорят Солнцу, если ты сейчас посмеешь зайти за определенную точку, я тебя подниму. А во Вриндаване свет если, если ты посмеешь еще там задержаться, мы так же, мы тебя прогинем на солнце, но просто в шоке оно дальше делать? Я не знаю, кому он молится. Наверное, Кришне. Потому что она в таком затруднительном положении. Почему? Потому что мальчики, они не хотят разлучаться с Кришной. И копии. Они хотят видеть Кришну, который проходит через весь Вриндаван, то есть он идет домой, они они к этому времени не все выходят на дорогу, чтобы увидеть Кришну. Они не хотят, хотят так, чтобы увидеть его поскорее. Поэтому они тоже, как бы, говорят, солнце, давай, садись. Солнце за горизонт, Кришна идет домой. И вот эта любви она взяла метро с водой и пошла к колодцу. И она пришла, и она стала, и начала стоять. Ну, начала стоять у дороги и смотреть, где же Кришна. И у него уме проворачиваются все эти лины, связанные с Кришной. И она настолько была поглощена, она настолько погрузилась в их стас, она поняла, что если она увидит Кришну, возможно, она не сконтролирует свои чувства, она не смотр... и она испугалась, и она, спрятала... она спряталась в пустыне. Она очень сильно хотела увидеть Кришну, но ее чувства они не давали. Она просто настолько была в глубоком вот этом состоянии переживания, связанном с Кришной, что даже не заметила, как пастухи они начали гнать вместе с Кришной коров по этой дороге. И они уже проходили мимо этих кустов. И я не знаю, каким образом, но Кришна знает желания всех. А? Каким образом? Виталий, каким образом? Потому что он живет в каждого живого существа. Ага. Жаль. И вот таким вот образом он узнал, э, он узнал что эта копия, она прячется там, и что она очень сильно хочет получить Даршин Кришну, но стесняется. И в этот момент Кришна шел рядом с Баларамой, и он сказал, Баларам, там похоже корова одна, ты в пошла, я пойду гляну. То есть Кришна никогда не действует таким образом, чтобы там, а, хочешь Даршин, будь. То есть этикет соблюдается, несмотря ни на что. И когда Кришна, она сидела в кустах. Кусты такие были, и она сидела так вот в кустах и говорила, Господи, что же мне делать? И тут кусты отодвигаются, а тут не Кришна раз, с половиной пером, весь мои. И когда она увидела Кришну, она потеряла сознание. Кришна забрала кусты и пошла, дело И когда она пришла в себя, она уже просто, а, и свекровь, она дала ей ведро воды и ребенка. Она подумала, если ребенок будет с ней, ребенок, то есть, ну, как что-то делает постоянно, глазит по родителям, там, то на голову, то еще куда-то. То есть это постоянно занятость 24 часа в сутки. Она не сможет думать о Кришне, она будет думать о ребенке. Вот тебе ребенок, вот тебе взрослый иди. И она пошла, и она просто настолько, она увидела Кришну, она получила это Даша. И она просто забыла о себе, она забыла об этом ребенке. И она пришла к этому колодцу, и она начала палка такая привязывать с веревкой. И туда нужно было привязать веревку, опустить, поднять, отвязать и таким образом набрать. И она просто начала привязывать эту веревку, и тут подбежали гопи и сказали, что ты делаешь. Она оказалась, что она привязывает к своего ребенка местами. И они подвязали этого ребенка, набрали его воду, сказали, на, иди, я на Пошла с этим ребенком. Она пришла домой, и свекровь смотрит на нее. И свекровь уже начинает о чем-то догадываться. что она как-то ведет себя так, зазомбированная какая-то то есть. И она ей сказала, так иди сюда, будешь взбивать масло. И она... Дала ей ведро с маслом там, или кувшими, то да, сидит и сбивает. И свекровь слышит какой-то треск. Какой-то треск оттуда идет, она думает, Господи, что делать? Она приходит туда, а там вместо масла сбивает горчичные семена. Вот, и, и свекровь, и она тогда сказала, нет, все-таки это произошло. Это черная змея по имени Кришна укусила ее. И так же, как сказала одна гость, она сказала, что дорогие подруги, если вы хотите наслаждаться обществом, дружбой и любовью, не ходите на берегу и не смотрите на юношу, который стоит изогнувшись в трех местах на берегу ему не играет на своих Я вас могу поздравить, вы все законченные люди для этого мира. Независимо от того, чего вы достигли или чего вы еще хотели достичь. Тот, кто соприкасается с Кришной, это остается навсегда. И рано или поздно, подобно этой группе вы получите дальше. Рибо! Рибо! Харикришна. Прочитаю еще раз текст. Апурьяманам ачала пратиштхам самудрам апах правишанти ядват тадват правишанти сарве сашанти мапнати накамаками. Тот, кого не беспокоит непрерывный поток желаний, подобен океану, который никогда не выходит из берегов, хотя в него впадает множество рек. Только такой человек способен обрести умиротворение, но не тот, кто стремится удовлетворять свои желания. Есть ли какие-то вопросы, дополнения? Вы еще пропустили, вы только начали отношения с Кришной, нейтральные, а. слова еще два Слуга? Да. Э, потом, потом идет сакья дружеские, то есть друзья. Друзья Кришны они вылазят на Него, катаются на Нем. То есть они ведут себя как друзья. Арджуна также был другом Кришны. И когда Кришна рассказывал очередную историю о том, как Он в детстве помнил целый холм Говардхана, Представьте, какое-то собрание царей, и все сидят, Кришна в центре. Он им рассказывает, я, будучи ребенком, Индра, значит, я, Индра, я, Индра, там, на, молни, на, я побегаю, хом, гавархам, раз, и левой рукой, сек, не держу, свиркшат. И тут Арджуна такой сидит рядом, ложит Кришне руку на плечо и говорит, «Ты, друг, ты не правдуешь, намекая на то, что Кришна заливает улыбаешься и говорит но в без комментариев это дружеские отношения и Ваксалия это супружеские отношения еще А. В Матхуя? А? нет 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 Мама нет в нет да. нет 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 родительские нет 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 что хочешь говори, она все равно думает, что Кришна это ее ребенок. То есть они все думают о том, что Кришна это их сын. Или проказник из Виндара. И что еще? Мадгурия. Это супружеские отношения. Кришна и Рукмини. Где, например, Кришна, он говорит Рукмени, что на самом деле ты совершил ошибку, выйди за меня замуж. А та стояла, махивала Кришну, и она, что будет дальше. И он просто и говорил о том, что есть люди подостойнее, чем я. Ну, то есть он так или иначе отношения с царицами, то есть ну, вот, это Вот, вот все, пожалуй. Всего лишь пять. Молодец. А что было с детьми, с этими Арджуна там сказал, что будет охранять, чтобы когда родится? И ребенок умер. И тогда, и тогда Арджуна решил покончить с собой. Он уже сложил костер, решил произносить какие-то мантры, вот пришел Кришна сказал, слушай, ну, мы всегда это успеем. Давай-ка покатаемся, проедемся на колеснице. И они съездили к Ямараджи. Мне сказали, Яма, у тебя они? Я ему сказал, нет, Тогда они поехали к Браме, у тебя нет. нет. И тогда они вышли за пределы этого океана, Вышли за пределы материальной вселенной. То есть, представьте себе, что в этой материальной вселенной есть сколько оболочек? Сколько? Шесть или семь. Шесть или семь. И каждая из них в десять раз тол толще, э, толще предыдущей. То есть первая, по-моему, там что-то 10 тысяч километров. Если не ошибаюсь, да? Толщина оболочки. Они состоят из огня, земли, воды, вот эти оболочки. А, сколько вот этих элементов, по-моему, сколько было? Да, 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 И каждая из них в 10 раз толще. Представьте, если 10 тысяч километров умножить на 10, сколько? 100 тысяч километров. Вот эти оболочки, вода, огонь, как их невозможно. Но пришел с они же пересекли. Они пересекли эти оболочки и пришли к Махавишну. И Господь Махавишну, Он сказал, Джай, я вас ждал. Просто хотел получить вас а детки вот. Он вернул детей. Просто Махамишну хотел на Кришну. Это еще не разу Махараджа любит говорить. Он, говорит, мы никогда не сможем понять, почему Кришна действует так или иначе. Я поделюсь с вами экстазом. То есть, я смотрел какую-то недавнюю серию, вот этой Махабара, последнюю. когда какой-то демон там пытался убить Кришу, и Аджина стрелял из него, из лука в него стрелял, и стрелы не работали. Он вынимал и выкидывал. И он говорит, он говорит, Аджуна говорит, надо стрелять, а ты тут как бы улыбаешься и о чем-то там говоришь. А Кришна говорит, так на него ничего не действует. Ни стрелы, ничего, ни проклятия, вообще ничего. И жена говорит, а «Да что ж делать? Кришна говорит, бежать. Ой, ой, я долго смеялся. Вот это Кришна. Бежать. И Аржуна, как великий воиник, к шатве был сбит стул. Бежать, сражаться. Я покажу. Что я способен. Да, поэтому наш наш дорога или наш путь состоит из двух рельсов. Один называется Багаватамарк, а другой называется как? Не видите? Не видите? Не Панчаратка То есть Бхагавата Марк означает слушание Кришне. То есть, что в нашем случае слушание Кришне, это Шимат Бхагавата. Шимат – читание Чиритамри. И Панчаратка означает следование правилами предписания. Вот эти две вещи, они должны быть, это как берицы. Мы слушаем о Кришне, вследствие этого у нас появляется сила и решительность для того, чтобы избавляться от каких-то нежелательных качеств, анархов. Мы должны также проявлять непосредственно, как бы, слушая мы избавляемся от этих анархов, но также мы должны проявлять решительность, слишком мы должны видеть, что мы этого также хотим. Как вот это? А что ты хотел спросить, Дарья? Я? Ну, ты же по-другому думал? Да, он в консолекции рассказал эту историю, что я там говорил, что в них есть наперехимоны. И, вероятно, Кришна я говорил о том, чтобы спросить, насколько велика опасность, если все-таки сходить на перехимоны, и насколько будет глобально катастрофичное воздействие этого. Турик уже собрал снабиться. <laughs> <laughs> надо точно знать. Билет Примерно. Примерно. Последствия ну, будут самыми ужасными. Ты не сможешь больше... Продолжать делать ремонт. <laughs> Мне недавно, недавно один строитель поделился, так сказать, э, своим, как бы сказать, удачей в жизни. Говорит, я вот недавно работал у одного, в Москве, говорит, работал у одного богатого человека. Так кто говорит, такой хороший человек, он говорит, положил себе финский ламинат какой-то по последнему писку. А потом поехал к другу, а у друга еще круче. Только он этот снял мне отдал. И положил другой. И говорит, и так все ему уже 10 лет строится. Вот так, у кого-то увидит лучше. И приложит себе. Говорит, а при чем? Говорит, поскольку я, ну как бы, ну я его лучший друг, то он мне все отдает. Это просто я не напрягаюсь. Поэтому, если ты отправишься на <смех> <смех> и увидишь Кришну, то точно. Больше ремонт не захочешь делать. <laughs> Это как минимум. <laughs> Но хотя бы Тисанда Сарасвати говорил, что не ищите Кришну в рощах Хрингаван. Это нашего настроения. Мы не ищем Кришну в роще Хрингаван. Бхатисана Сарасвати говорил, сделайте так, чтобы Кришна пришел посмотреть на вас. Кто же это там такой красивый сидит на лекции? И слушает внимательно. Кришна придет посмотреть. А так да, это что ли? Скажет, пошли туда, возьмите, тебя туда. Ну ты же женился. У тебя же семья, дом. Ремонт. Ой, ваше, ой, придется ко мне больше прочитать. Мы еще не доделали. Поэтому мы точно не ходи. Он спросит, сколько жизни ты еще от этого будешь. отдает Сейчас мы получаем благословение и точно закончим. Там его с его ремонтом. Да, типа мы сождались. Да. Хотя бы ремонт. Ну что, все, Шри Анархан Ашуман Бхагавад-Гитаре Ки-чаре, Шри Шри Кришна Бхагаван Ки-чаре, Шри Аджуна Бхагаван Ки-чаре, Нитар-гавра Приман-дарьи. Руками пролюбим.